Для тех, кто хочет спать, но не может, рекомендую вот такие вот штучки для ушей. Вставляете и ничего не слышно. Ни храпа, ни музыки, ни стука соседей, ни кричащей по ночам, орущей дико в вашей кошке. Вот, какие я покупала себе, вот такие вот я покупала, это восковые, они немного подтекают в ушах, ну как-то неприятно, да? А вот это вот силиконовые, они очень хорошие, принимают, ну в принципе и эти принимают очень хорошо форму уха. Ну вот эти вот силиконовые, да, вот, это детские, для детских ушек. Очень рекомендую, действительно, у того, у кого проблемы, у того, у кого, ну кто-то рядом в кровати храпит, вот так вот.